насколько тебе было сложно, наверное, не совсем так сложно, вот эта особенность, насколько сказывалась в твоей дальнейшей творческой судьбе? Ну, знание языка, пожалуй, никак не сказывалось, потому что когда у меня бабушка умерла, а я был еще ребенком, я перестал разговаривать вообще совсем. Вот. Ну, видимо, это такая детская травма. И, соответственно, без практики я утратил навык говорения, и уже с годами я уже очень довольно мало понимаю. Ну, то есть, как бы я, когда читаю русский текст, артисты говорят на татарском, я, конечно, понимаю, но как только я текст убираю, я только как бы догадываюсь о смыслах. Вот, поэтому, конечно, знание языка утрачено совершенно. Вот. Поэтому, в принципе, скорее даже на какую-то мою работу влияло не знание языка, а просто моя как бы самоидентификация принадлежности к татарской нации. Вот скорее так. Опять-таки, я знаю, что ты очень много занимаешься кинематографом, и сейчас у тебя, согласно прессе, уже готов некий финальный монтаж твоего первого полнометражного фильма. Вот. Что тебе ближе, театр или кинематограф? Я не знаю. Нет ответа. Да по ощущениям, да мне как бы... У меня нет разделения на театр или кино, тем более, что постоянно кино заниматься у меня не получается, потому что, во-первых, театр очень много времени отнимает, и кино — это очень дорогостоящая вещь, вот, и сложна в производстве, и для этого нужна обязательно какая-то очень хорошая команда в данный момент. Команды у меня нету, как бы она была в Екатеринбурге, когда я жил, сейчас ее нету, и сообщников как бы нету, и в принципе сейчас я в большей степени вовлечен в работу в театре, и в ближайшее время в кино работать, ну, как бы планов нету. Есть желание, но вот на ближайшее совсем вот обозримое будущее таких планов нету. Просто приходит какая-то идея, и ты понимаешь, что эта идея, ее нужно реализовать вот в этом ключе. Приходит какая-то другая идея, и ты понимаешь, что это не спектакль, это фильм, а это не фильм, это инсталляция. Ну, то есть, как бы, это, ну, как бы разные совершенно формы проявления. Все зависит просто от того, что в данный момент волнует, и все. Каким ты видишь будущее национального театра, ну, в частности, татарского, и что для этого необходимо предпринять, чтобы это счастливое будущее наступило? Мне кажется, вообще, в принципе, ну, как бы у национальных театров, не именно татарских, а у многих вот других республик в нашей стране, ну и постсоветских, есть какая-то определенная проблема. Ну вот, допустим, вот якуты, да? Вот у них, и вот, допустим, вот есть, да, театр, я забыл, как он называется, на Оланхо, да. Ведь это же совершенно свой какой-то особый язык театра, особая своя форма языка, да, вот. И у них есть свой определенный путь. А ввиду того, что национальные театры разных республик — это просто наследие постсоветского наследия, и все они были деланы по одной форме, по одной гребенке, и за то время после распада Советского Союза некоторые театры уже могут нащупать какой-то этот свой путь, кто-то его находит, а многие национальные театры так и остаются вот в этой парадигме, ну, в этой парадигме прошлого, а путь-то уже в никуда, он тупиковый, вот, и, конечно, ну, это трудно, вот. И, ну, не знаю, в этом смысле, ну, вот, допустим, есть такие театры, как Ильхом, Артишок, да, из Ташкента, из Алматы, они как бы не идентифицируют себя национальными, да, они и на казахском играют, там, и на русском в том числе, но при этом у меня почему-то от них ощущение как раз-таки очень национальных театров, потому что они говорят ну, не знаю, у них какой-то, ну, вот у них свой путь, вот. Ну, любому театру нужен свой путь, своя судьба, не каждому везет просто, вот. Ну, тут как бы, не знаю, от везения, наверное, зависит или что, не знаю. Ну и твой, наверное, последний проект мечты, который ты хотел воплотить именно в татарском театре. Есть такое? Учитывая твои корни и самоидентификация. Ну вот просто мои пьесы, допустим, я бы хотел бы свою какую-то пьесу поставить в татарском театре, но вот я бы не хотел, ну, но, допустим, вот пьеса «Первый хлеб» в переводе на татарский, она, ну, не прозвучит. Ее нельзя играть, ее только можно играть на русском, поэтому
Вот если можно было бы сыграть в Национальном театре на русском, а это ну, ни к чему, да, это одно. Сейчас подумаю, да. Я бы, знаете, возможно, мне было бы интересно сделать дневники Габдуллы Тукая. Вот. Не знаю, делал ли кто-то это на сцене, наверняка кто-то делал. Вот. Но я вот на карантине их прочитал, и я как-то вдруг, ну, как-то по-другому разглядел этого автора через его, как бы, как сказать, дневниковые записи. Не знаю, как это сделать. Ну, не думал, как это возможно сделать, но мне было бы вот это, пожалуй, интересно. Да.